грусть и одновременно гордость. Вот какие чувства я испытываю и, наверное, испытывает вся страна. Все, что я хочу сказать, наверное, это большое спасибо нашей сборной за такие эмоции, за такой футбол, за тот праздник счастья и чуда, что вы подарили нашей стране. Матч, который был сегодня, он просто был настолько невероятный, настолько эмоционально задранный, что вся страна, мне кажется, сегодня сошла с ума. И мы верили, и верим, и будем верить в вас. Федор Смолов, не расстраивайся, если даже кто-то будет что-то говорить. Победители не судят, а для нас вы победители. Вы сделали большое дело для всей нашей страны.